Добрый день! Вы находитесь на канале магазина надровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится печь-камин Пехорка 6 от компании Мета. Снимаем обзорное видео. Мета это, Пехорка 6 это небольшая печь-камин с максимальной мощностью 6 киловатт. В топочной дверке печи-камина установлено большое прозрачное термостойкое стекло. Ручка находится с левой стороны, петли с правой. С обратной стороны топочная дверка имеет уплотнительный шнур. Стекло к топочной дверке крепится с помощью 4 точечных креплений. Топка печи камина стальная, по бокам, сзади и снизу закрыта шамотным кирпичом. Снизу на дне топки чугунная колосниковая решетка. Спереди в нижней части топки ограничитель топки, который защищает стекло от повреждения. В верхней части топки мы видим отбойник пламени и газоходы топки печи. Печь имеет два регулятора подачи воздуха в топку, это нижний и верхний. Нижний регулятор используется для подачи воздуха в зону колосниковой решетки топки печи камина Пехорка 6. Верхний регулятор используется для подачи воздуха в верхнюю часть топки и для создания воздушной завесы с внутренней стороны стекла, для того, чтобы стекло не коптилось. При открывании топочной дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. Сверху мы видим прорези для выхода нагретого воздуха. Патрубок для подключения дымохода также находится сверху. С левой и правой боковых сторон печь имеет вставки из керамической плитки. Керамические плитки при необходимости можно заменить. На задней стенке также прорези для выхода нагретого воздуха. Снизу на задней стенке заводская бирка с информацией о печи-камине. Получить более подробную информацию о печи-камине Пехорка 6, приобрести печь-камин Пехорка 6, либо заказать ее установку можно на нашем сайте надровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина в описании под видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Спасибо за внимание, до свидания.